Дровишки вот тлеют, лежат в камине, палочки, а рядом огромная вот эта оливковая, да. И мне почему-то казалось, что это часть дизайна, часть экспозиции. Я вот так смотрел. Вот, а потом тут же эта штука оказалась в огне. Удивился. Вообще бывает такое, да? Вот ты, например, наколол каких-то поленьев, да, и вдруг что-то действительно интересное, любопытное, да, отложил отдельно. А еще бывает, когда вот дрова заготавливаешь, вдруг какой-то пень, правда, классный, и ты его отправляешь, ну, на посидеть, на основание для какой-то лавочки, для стульчика. Вот он такой вот пенек и живет довольно иногда долго перед тем, как развалиться, сгнить, да, и потом на его место что-то другое из очередных дров. Да, иногда вот это все лежит, красивое полено, и всего лишь оказывается благодаря своей удивительности последним в очереди. Да. Я, знаете, в этих разговорах, в этих беседах я нащупываю некие позиции бытия. Я не очень понимаю, как их описать, да, какие-то состояния, мемы, темы, настроения. Ну вот я, допустим, давно даже некоторые из них пытаюсь пропагандировать среди друзей как категории. Да, вот у меня есть категория жалкого. Вот я считаю, это особый интерес вызывающая вещь, когда она встречается, да, когда ты вот на что-то смотришь, ну, на поступки, на характеры людей, на какие-то предметы, вот, и вот это вот чувство, как же это жалко, да. Вот, ну, например, я не знаю, какая-нибудь очень дорогая машина, роскошная, да, и при этом где-нибудь там сзади она смятая, и когда ты мимо проходишь, ты понимаешь, что вот эта вмятина уже, наверное, лет 5-6. Да, то есть она такая зажившая уже, заклеенная скотчиком, сильно заржавевшая, да, и так далее. Вот ты, допустим, можешь видеть за рулем какого-то господина, да, модного, хорошо одетого. Да. Ну, вот у этого господина не хватило денег при всей этой его роскоши, богатстве, вот, для того, чтобы сделать эту фару, заклеить это крыло нормально, зашпаклевать. Да, вот эта категория, ты вдруг понимаешь, прекрасного жалкого, да, и, ну или наоборот, ты видишь какую-то потрепанную машину, какую-нибудь, там, не знаю, «Жигуль», а лучше даже «Запорожец» идеально подходит, вот, но в хорошем состоянии, вот, и сидит, значит, в этой машине какой-нибудь элегантный молодой человек, у которого куртка Феррари, футболка Феррари, брелок, бейсболка и еще к тому же какие-нибудь жутко дорогие какие-нибудь там тонкокожные такие перчатки без пальцев. И вот он положил свои руки на руль. Ну, я не про эту категорию хотел поговорить, да, потому что это я рекламирую, да, ввожу в оборот, вот, ну и к тому, что надо вообще жалким-то уметь быть, да, как там история в осеннем марафоне у Бузыкина, да, когда пиджак, но одна пуговица зашита не теми совсем нитками, да, и вот, ну, вроде как преподаватель. Вот, кстати, тоже история, да, когда нам изначально дается довольно жалкий персонаж, вот, бесхребетный, податливый, готовый посторониться, пропустить друзей, каких-то близких людей. Ну вот он в этой истории становится объектом для многих, да, для него, на него начинает претендовать. Вот он уже крутится, да, вертится, влюбленная в него девушка, да, на него претендует, он ничего не может с ней сделать, да, потому что у нее сердце больное, да, он такой зашантажированный.
заблудившийся человечек, да, и вот любопытно, что вот в этом жалком состоянии своего обычного пребывания, обычного характера, мягкого, да, приятного человека, вот, которого любят студенты, а, он правда хорошо одет, он интересен, интересно двигается, и какая-то робость его. И вот когда он вроде как сбрасывает эту маску своего жалкого, да, помните, ему приходится вытаскивать там иностранца из утрезвителей, поэтому он одевается в красивый пиджак, весь в регалиях, и, значит, блестит этими значками. И он, значит, еще и потом хромать начинает, да, и вот он хромой, дерзкий, такой вот генерал, да, в этой другой ипостаси своего такого жесткого человека, да, который строг со своими студентами, он тоже, в общем, жалок. И ну, вот я про эту категорию не могу остановиться, рассуждаю, а вообще-то у меня сейчас другая категория наклевывается, когда я на все это смотрю, да, вот категория этого полена, как это описать, да. Ну, правда, вот я вместе с вами, да, мы смотрим на этот огонь, красивый камин, какой-то антураж присутствует, да, и ну, это барная обстановка ресторана, да, соответственно, предполагается, что много времени, кто-то что-то оставляет, кто-то что-то подкупает. Ну, на этой каминной решетке что-то сгорает, да, остаются трофеи, вот там рядом висит какое-то ружье старинное, какие-то кубки, всякие штуки. Ну и в этом плане мы всегда уже привыкли, да, что когда нарисованное пламя, нарисованный камин, плазменный огонь, чтобы его как-то украсить, да, нужен этот самый антураж, ну и украшается иногда какими-то эталонными дровишками, но иногда они из пластика сделаны, да. Так и здесь вот история вот этого конкретного полена. Ну, мы видим, какая-то елка лежит, сейчас дает тепло, да, а полено это же оливковое. Вот представьте себе, я, допустим, захочу в России кусок оливы, да, ну, для поделок, какие-то рукоятки ножей, да, не знаю, размером с кулачок, какой-нибудь брусочек будет стоить, наверное, рублей 500. Вот, а тут вот лежит это сокровище, этот эталон прекрасной древесины, и сложно себе представить, что это сейчас вот так вот уходит в дым, в пепел, да, будет давать нам всего лишь тепло, хотя может нам срадовать в виде какой-то чаши, в виде какой-то штуки. И я действительно вот подумал, ну, приятно, наверное, да, вот кому-то погреться, ну, наверное, люди березовое полено или осиновое, да, вряд ли своей кожей, своими всеми пупырышками, волосиками ощутят, да. Ну, наверное, говорится людьми Кавказа, что неважно, какое ты мясо делаешь на свой шашлык, старый баран, молодой баран, самое важное, номер один, это дровишки, да, угли, на которых это все делается. Ну, может быть, вот тогда именно ценно, да, какие-то самшитовые древние деревья, которые срубают ради того, чтобы вот человек съел вкусное мясо. Ну, любопытно, поглощение, да. Я это могу понять, ну вот когда сжигаются эти пни, 200-летние, 300-летние, и я понимаю, да, что, ну, наверное, каминов много в мире, вот костров и так далее, а вот таких исполинов, реликтов их очень мало. И я действительно почувствовал этот особый трепет, когда редкая, удивительная вещь вот на моих глазах вот так уходит, тает, сходит на нет. Я вот описываю, да, какой-то парадокс, какое-то состояние, а что, я даже не понимаю, да, как найти слова. Вот я вижу эту конструкцию, и, ну, полено, это, понятное дело, метафора, да, хорошие
знающие литераторы говорят, что в разговоре и в письменной работе, да, от метафор надо бежать подальше. Вот, ну, вот я наоборот не могу. Вот я вижу метафору, пытаюсь ну, в этом-то и опасность, да, этого пути, когда ты видишь одну единственную метафору, вот сейчас, да, это напрямую я описываю, но я же буду пытаться эту метафору перетащить куда-то в другое место, да, найти следующий этап. Действительно, о чем этот разговор? Разговор о ценностях, да, есть эти ценности, и многие люди сегодня как-то на чемоданах, да, куда-то двинулись, поехали, и эти ценности осознали, когда вот ты думаешь, ну от чего отказываться, там, от гаража, ладно, да, от дачи, ну да, от какой-нибудь там квартиры бабушки, да, вот, от собственности. И вот где-то же человек все-таки останавливается и вот набивая чемодан, это все время так есть. Вот в отпуске, да, когда что-то человек накупал, да, а потом вот начинает все это укладывать, еще и все эти самолеты, да, как наше время, как бы про это, да, если раньше бери сколько хочешь чемоданов, да, то вдруг оказывается, что путешествовать можно только с маленьким рюкзаком. Вот, и вот человек по привычке покупает чего-то, остаются там, не знаю, продукты, и вот он думает, что брать, что не брать, какие-то вещи. И постоянно у таких людей идет эта самая сортировка, да, что от чего-то можно отказаться. И получается, правда, вот находишь какую-то старую майку, да, без которой ты жил, и говоришь, да их вообще. Вот, удивительно, да. А бывает так, что-то не находишь, что тебе важно, да, или находишь, что ты вообще не понимаешь, а как ты без этого жил, да, эти штаны ты вообще носил, вот, и они были единственные, или, а может нет, не знаю, да, почему ты именно это носил много лет, потом куда-то засунул и забыл, не знаю, любимая ручка, вот, любимая чашка, а потом оказывается вот где-то там завалены, или просто ты смотришь фотографии и говоришь, ой, да, у меня же были любимые мои часы, да, а где они? Кстати, этот вопрос, наверное, каждый себе задает. Вот мы вдруг вспоминаем, у кого-то что-то видим, и говорим, блин, у нас же был такое, да, вот, а куда все делось, да, была такая машина, да, куда, человек уже не помнит, такой друг был, любимая книга, вот такую же я читал, а оказывается, я ее вообще не дочитал, бросил вот на половине. И много-много этих поленьев у нас есть, да, то есть, по сути, ценностные все эти аксиологические штуки, это всего лишь отодвигание. Если тебе действительно предстоит, не знаю, что-то спалить, то ты как-то ранжируешь, да, вот если ты вот что-то купил, то же самое происходит каждый день. Вот, что-то надо съесть сейчас, что-то на потом, что-то на угощение совсем-совсем на потом, на долгое хранение, из чего-то, не знаю, варенье варить. Так вот и двигается наша, наверное, интеллектуальная жизнь. Вот. Мы, оказывается, сознательно очень ловки выстроить эту самую иерархию, да, по всем фронтам, быстро-быстро распределить. И эта категория, ну, я пытаюсь сконструировать, она, видимо, поэтому и не конструируется, что она слишком в нас впечатана, впаяна, да, это не как пайка, а это как плата, да, на которую все идет. Ведь сложнее всего описывать те вещи, которые у нас в ходу, да, очень трудно описать очки, которые у нас на носу, детально и подробно. Мы это не видим. Как только мы их снимаем, мы уже не так остры в нашем зрении. Поэтому, да, у нас много, наверное, характеристик. Какие же еще можно, да, эти категории придумать? Я, наверное, понимаю, что в европейской культуре их вообще мало, да. Ну, разве что, не знаю, там Руссо с его
деревенскостью, да, с его открытием античной поэзии, да, вот что есть нечто такое городское, сложное, витиеватое, нужное, наше, где мы зарабатываем деньги, есть что-то для души, это вот выезд на дачу, в поместье, на шашлыки, вот там подлинное, там пастухи ходят, там с плугом, значит, мудрый земледелец. Ну да, вот какие-то категории европейской как бы изящности. Вот. По крайней мере, тематически этим серьезно занимался Восток, да, все эти их внимательной, да, объективизации, да, каких-то состояний, да, выбесаби, обшарпанность вещи, которые очень ценятся. И, наверное, в противоположность этому должна быть другая категория. Ну, помните, Восток, да, который говорит о том, что шелк именно прекрасен, когда он истрепан, да, когда им обернута книга, которую там где-то таскали, засалили. Значит, есть и другая категория прекрасного, да, когда шелк новенький, да, блестящий. Вот, вот эта вечная новизна. И, наверное, есть, конечно, духи и ароматы, которые пахнут какой-то старой землей, старым виноградником, да, каким-то старым бабушкиным почулемским, почули сундуком. Или наоборот, да, мы выбираем иное, аромат новой машины, свежего пластика, да, свежей какой-то вот сирени, там чего-то такого, ну, свежести, да. Кстати, это тоже же категория. Вот ты ешь что-то, да, иногда это даже не очень приятно. Говоришь, нет, какой-то слишком свежий, да, вот слишком освежающий напиток, да, ну, например, там, если в чай ментоловую конфетку кинуть, вот ты получишь это, да. Иногда хочется, чтобы чай был такой не свежий, да, постоявший, густой, настойный. И вот в этом плане, то есть категория истрепанности, рваности, жалкости, это, наверное, туда, да, какая-то несвежая рубашка. Вот, а потом ты глядишь, оказывается, это же в кукле, да, это специально застарено чаем, да, как-то вот несвежие засаленные рукава, такие вот все истертые, а потом ты думаешь, это же новенькие джинсы, это так сейчас делают, мода такая, да. Вот, и, ну, мода на изношенность, на то, что это ты не в магазине купил прям новые из упаковки, да, а что ты давно владеешь этим, что это джинсы, как, ну, знаете, такая вот с чужого плеча немножко объектность, да, и всему этому принадлежит тоже какие-то мысли, да, не свои мысли, какие-то цитаты, это мне бабушка говорила, да, это вот друзья сказали, вот, и противолежит этому новое, свежее, да, вот, только что из печки, да, булочка, да, новенькая машина, там, штаны вообще новенькие, один раз одеванные, шутка, рубашка ненадеванная, да, когда вот это ощущение фабричности, вот, ну, допустим, рубашки многие обязательно все равно стирают, да, ну, наверное, если ты поклонник этой категории, то надо носить новыми, не стиранные, то есть ты вот открываешь и из пакета, значит, на себя напяливаешь, в этом прелесть, да, что она фабричная, она не прошла вот эту уже тепловую человеческую обработку, да, не знающие человеческих рук. То есть, с одной стороны, получается историчность, да, древность, старость, антикварность, преемственность идей, да, систем, вот, произведений искусства. Вот. И, с другой стороны, абсолютная новизна, когда тебе говорят, знаете, этой вещью никто не владел, она новая, она с завода, у нее нет предыстории, ее никто не стирал, никто ее не обнюхивал, никто не мерил. Вот как есть, да, первозданность. И я вспомнил, наверное, в этой категории свежести японцев, да, которые продают и потребляют, соответственно, пиво 50 миллилитров баночка, да, крохотная. То есть здесь важен первый глоток и вот этот чпок, открывающийся этого ключа, да.
алюминиевая. Вот раз, первый глоток. Потому что второй глоток в банке, да, он, ну, выдыхается как-то, да, если это банка там 0,25, а если 0,5, а если литровая, да, пивная алюминиевая банка. Ну, да, и как-то уже под конец вечера пиво выдохшееся. И вот с одной стороны, ведь, наверное, выдохшееся пиво тоже есть любители, да, которые именно это ценят. Такая водянистая вода. Человек говорит, знаете, я люблю как-то пиво, мне не нравится эта углекислота, вся эта химия. Вот там то пиво, как я, или как бабушка мне варила сама в кастрюле. Вот там подлинные ценности. И вот это противостояние старого и нового, ну что это, консерваторы-демократы, да, консервированные и прям свежие. Просто я же сейчас говорю, что-то я не заметил, даже я снимаю вам, рассказываю эту историю про полено, и проглядел, как это полено оказалось там, за чертой, да, то есть оно вот такое стояло антикварное, свеженькое, на век, на лак, да, как витринное, да, образчик, чем мы топим. Вот, а, кстати, вот эти категории, которые я, ну, так, на живую нитку пытаюсь как-то связать, они, понятное дело, связаны, и не янь, белое, черное, потрепанное и новое. С одной стороны, категория девственности, да, свежести, говорим, девственный лук, да, и с другой стороны, категория уже иная, да, как я это называю, дедственность. То есть лук вытоптан, да, вот, с одной стороны юная дева, а с другой стороны, в общем, уже опытная женщина, бывалая, знающая всякие трюки. Вот, и, ну, с одной стороны, неопытный официант, который вот руки у него дрожат, ничего толком не умеет, ну, милый. И, главное, не ворует, он не знает трюков. Или уже прожженный официант, который вообще жонглер, вот, ловкач, вот, который своего не упустит. И я подумал, что в разборе этих категорий мы можем ведь включить и смешное, да, вокруг этого столько всего юмора. Ну, такое бывает, да, когда, наверное, в каких-то домах, вот в тех самых, которые претендуют на какое-то богатство, была мода на довольно дорогое удовольствие, а, восковые яблоки, восковые фрукты, да, и вот в какой-то момент уже им приходилось эти восковые фрукты модулировать, да, и выставлять правильным боком, потому что там да сям да, детские зубки-то появлялись, да, то, что так вот ребенок, приглашенный в гости, где-нибудь улучшить момент, потянется, съесть это яблоко, кусь, а там нет ничего. Да? Вот эта вот эталонность, я действительно представил себе какой-то охотничий домик, где все прям вот так вот идеально, картинно, знаете, как ждут гостей, да, ждут гостей эти стены, и да, есть какой-то хлам в виде, я не знаю, старого паркета, который жгут хозяева в каком-то ящике, в коробках, да, вот экономия, привезя его из города, вот, ну, дубовый паркет, что ты хочешь, попробуй, да, вот, и рядом какие-то эталонные дровишки, вот такие чуть ли не, правда, залаченные, да, специально купленные, специально разложенные, ну и какой-то приезжает гость, которого немножко не доглядели эти хозяева, и он на угле все это сгребает, а никакого, немая пауза, да, вот, не успели, да, иначе бы они как бы его оттеснили туда, накидали бы всякого хлама, барахла, вот. А он же скажет, ну что вы, что, да, и вот история, что то ли по рукам ему дадут, устроят скандал, будут все это обратно вытаскивать. Всегда у нас есть это самое, да, бутафория, какая-нибудь бутылочка вина дорогущего, да, которая просто стоит, чтобы было в холодильнике, да, что человек открывает холодильник там для гостей, ну, ну понятно, понятно, у вас вон какое винцо охлаждается, да, но кто-то вот так и не поймет их юмора, да, схватит это все, да и выпьет, вот вообще не подумав. Вот. Так иногда какой-нибудь дорогой сердцу старый журнал антикварный тоже может с полки, ну не с полки, он с каминной полки отправиться на розжиг. Вот. И вот эта вот история старого нового.
наверное, любопытно сосуществуют. Вот какие-то переклички. Ну, источник, как говорится, юмора, вдохновения. И, наверное, категория жалкого тоже сюда вписывается, да, когда, ну, вот тот же самый огонь. И мы люди, да, и что это за категория? Это категория самых бедных, ну, какие-нибудь бомжи, вот это те люди, которые где-нибудь у костров, да, у своих, на электричке, когда едешь, там где-нибудь парки какие-то, пролески проезжаешь, и там всем видишь, да, как какой-то костерок горит, да, вот, ну, очевидно, там где-то за насыпью вот собрались местные посидеть, согреться, да, или это очень богатые, ну, и какие-то промежуточные варианты, когда декоративный камин, который так иногда, и, кстати, даже часто бывают эти камины и не работающие, да, такое тоже встречается, когда просто принесены какие-то головешки, разложены пепела, вот, создается чисто интерьерная вещь, да, не дай бог кому-то. Ну, знаете, это как, опять же, комичность. Это как унитаз в каком-нибудь магазине или на выставке, вот, в который кто-то может исходить, да, не поняв этого, да. Ну, есть же такая презентация какой-нибудь квартиры, домов, вот, а клиент, он думает, да нет, все подключено, а тут ничего не подключено. Вот продажность, да, она предполагает какие-то макеты. Ну, вы знаете, да, такая тенденция перед тем, как строить дом, отстраивать, продавать его, делают одну единственную такую картинную постановку, да, комнат. Вот как это должно быть. Это сначала иногда э, какие-то вагончики рядом с этим котлованом, да, потом на первом этаже этого дома делают, чтобы показать клиентам, да, какая у нас тут отделка. Так что вполне живущие эти категории, и они в комичности своей переходят одна в другую, да, так что может быть, что ты думаешь, что-то действительно старое, да, какой старый там на даче шкаф, да, камин, а это все новодел, да, и это каминная полка из пластика, вот все эти элементы закопченные, замечательные, они все из пены, вот. Ну, а шкаф это так хозяин залачил, да и набил туда гвоздиком дырочек, насверлил чего-то, молотком обстучал. Выглядит действительно как бабушкин шкаф. Ну и все эти достойные картины людей в орденах, это всего лишь принты, принты. Женщина, да, 40 лет оказывается 80-летней старушкой. Вот, ну, как-то так подтянуто, скрыто. Вот, а при каком-нибудь освещении вообще может сойти и за 20-летнюю в полупотемках. Вот, как бы есть мастера, да, старую машину, старую рыбу продать как новую, как новенькую, да, есть умельцы, да, как ты там с чесночком и так далее, сделать так, что, ну, не заметишь ты, что поглощаешь, и наоборот, да, вот тут непонятно, да, старая молодится, да, или молодое все пытается выглядеть более солидно, как вот, ну, юноша там усы, бороду себе заводит. И действительно, борода очень иногда старит, да, человек действительно выглядит как стариком, а в наше время, когда не было моды на бороды, бородатость, ну, вообще, как бы, вот это сразу, действительно, дед, вот, дед. И вот эти категории, которые я тут описываю, да, эта категоричность, она, наверное, есть в естественных своих, да, а жалко это уже, когда идет неестественность. И я сейчас тоже жалок, да, потому что, по сути, я уж понимаю, наверное, 5 минут назад, что все, что хотел, я высказал, да, по этому поводу. Наверное, не удалось у меня какую-то прям цепкую метафору подобрать. Ну, не удалось и не удалось вот так, поэтому заговаривать зубы, да, вот, в надежде, что вот сейчас вот будет откровение. И вот это тянущееся время у костерка, у камелька, да,
Это та категория, которая, ну, получается, вечно живая, да, я ее сейчас уже активно примериваю на себя, да, я уже из сообщения, из этой энергии, ну, когда действительно вот что-то важное у меня на душе, я это как-то карабкаясь пытался зафиксировать. Ну, все, что мог-то я уже сделал, а остальное вот так получается. Болтовня, пустые разговоры, да, и действительно уже принадлежность к этой негармоничной категории. Вот. Она не гармоничная, потому что вышла, ну, вышла из своей изначальной родины. Да? Мы нашли эту родину как девственность, непорочность, чистота, отсутствие опыта и вот уже такую многоопытность, истрепанность. И вот я сейчас смотрю, да, вот это полено, которым я восхищался, вот его участь, оно разваливается, оно горит жарко, получается, одно его единственного, да, его надолго хватит. Вот, и в итоге, так как это крепкая древесина, олива, она, правда, превратится в какую-то похожую на пластик скульптуру, да, светящуюся изнутри, щелкающую, такая вот, знаете, гирлянда, как лампочка. Вот это вот, когда нет уже огня, вот, просто красная взвесь, красные угли. Всегда любопытно, вот где-нибудь в мангале, в камине, ты видишь это поле дрожащее, мерцающее, там уже возникает много темных пятен, и достаточно набрать побольше воздуха и так вдувать кислород, и вот она разгорается, становится уже единым пространством. Эти угли освечиваются, они белеют прямо на глазах от воздуха, да, и вот становится каким-то единым организмом, вот это вот поле жара, поле огня. Вот, ну вот перестаешь ты дуть, и как-то снова все это затихает, успокаивается. И тоже, знаете, категория совсем другая, о которой я думаю. Я вот слышал в разговоре о политике вот это слово «угли», оно меня очень поразило, тронуло. Ведь действительно есть конфликты, пламя разгорающее. И что страшнее, вот это, когда вот распадается, ну, только что был большой какой-то арт-объект, красивая деревяшка, ну, просто красивая штука, и вот она сейчас на наших глазах вылетает в трубу, да, а с другой стороны вот эти самые тлеющие угли, когда потенциал, потому что здесь-то мы знаем все, что будет, а там мы не понимаем вот эту взвешенность, это рекламная пауза, да, как в каких-то сериалах, там всегда сценаристы перед тем, как уйти, да, задают какой-то вопрос, озадачивают, что-то кто-то входит, стучится, да, и вот замирает, да, картинка, замирают герои, вроде как им дается временно подумать, ну а потом, значит, уже мы входим в историю после рекламной паузы. Иногда вообще ничего не происходит. Иногда нам говорят, да, это просто соседка зашла, почтальон заглянул. Вот и все, не было ничего. Вот, не было этого распечатанного письма. Так что вот эти рассказанные истории в пламени. И вот я сейчас смотрю, тут костер какой-то ярусный вышел, да, и это пламя как строчки. И я правда подумал, ведь древние гадали, древние вслушивались во все это, и я прямо сейчас вижу, как лист, да, нотной бумаги или чего-то происходит. Пламя это как движение, да, каких-то букв, чего-то там, наверное, можно разглядеть. И я подумал, что, наверное, древность это многие секреты. Как эти поленья расположить, да? Я подумал, наверное, были особые камины в виде каких-то лесенок, в виде каких-то иерархий. Вот, потому что тут, наверное, да, важна эта горизонтальность, диагональность и так далее. Я подумал, что, наверное, жаровни и всякие устройства, которые мы сегодня знаем,
надо бы их или копировать, или попробовать зажигать, чтобы посмотреть, и может какие-то очень интересные смыслы в этой пляске огня. Ну, примерно такие же смыслы, как иногда иконы смотришь, они такие подпаленные, подпаленные. То есть просто свечка рядом, и она, наверное, таким образом сделала, что волосы начинают у святого или там у святой, или ну, у святых вообще волос нету, да, закрыто все, или борода, вот, то есть такая мультипликация и оживление, и вот я понимаю, что сейчас, конечно, полено-то это живенько, живенько, да, огонь это очень живая консистенция, вот, он такой плесун, плесун, и вообще-то, наверное, подражающие танцы тоже могут быть про пламя костра, то есть люди сами становятся этими самыми огоньками, углями или чем-то, или поленьями. Вот кого-то сразу отправляют, кого-то говорят, подержитесь пока здесь, да, и, наверное, большие святые имена пророков, мудрецов, да, это и есть те полены, которые стоят тогда в больших удовольствиях, да, которые кто-то хочет бросить, да, непременно и спалить, вот, ну пусть пока подержатся.